Вот почти на посадочку идут голубочки. 3 штучки. Моя голубка старая. Подорвалась. Ветер ей прям хороший такой. Вот. Вот она на посадку идет. Ветер ловит. Но она только в ветер летает у меня. Как слабовая на месте стоит, блин. И лупасит, и лупасит. А вот вверху там ореховая голубка. И турка. Голубка. Вон они стоят, играют. Сейчас, может, сядут, потому что ветер у нас тут вообще очень сильный. Дождь прошел. Вот. Дождь прошел, а ветер не прекратился. Никак сесть не могут, блин. Как слабовая на месте стоит, как будто ее привязали, блин. Что-то она как-то плохо играет. Вот она. Красавица. Турка там вон вверху стоит. Играет, блин. Красиво. Вот голубочка моя. Она ручная, у меня летом была. На плечо мог ее посадить. Она со мной могла ходить везде. Вот. Вот она. Посадка такая у нее. Как Николаевская. Я не знаю, сколько она раз при посадке ударит. Уже ударила много раз. Молодец. Садись, садись. Хватит тебе летать. Садись. А вот турка, голубка. Сейчас посмотрим, она будет как садиться. Еще до конца не набрала игру. Она красавица. Садись, садись, садись. Садись, ветер тебя стягивает, не дает тебе столба нормального подтянуть. Вот молодец, все. А там вон осталась ореховая голубка. Вверху одна. Та тоже хорошо играет. Но эту ждать долго придется. Вон она стоит. Играет там. Сейчас посмотрим, может сядет. Ветер стягивает, блин. Она играть начинает, и ее ветер утягивает. Не может она сесть. Пониже, пониже спускайся. Вот идет. Сейчас, может, сядет. Одна осталась, она сейчас сядет. Вот она. Никак она не хочет садиться. Играет, и ее ветер утягивать начинает потом.
Сейчас она должна сесть. Это ее сбитым. У меня битый есть голубок. Он резанный сидит. Вот я хочу ей дать этой голубке его резаного. Ветер подкидывает, играть начинает, и ветер ее подкидывает. Никак она не может сесть. Щелкает, блин. Садись ты уже, блин. Да что ж тебя, блин. Щелчки тут прям слышно. Начинает играть. Нет, она не сядет, она так и будет теперь. Ну ладно, ничего страшного. Всем удачи, гоняйте птичку.